Отпускаем, расходимся. Ну, то есть это красиво. Такие вот какие-то удивительные штуки, которые летают. Единственное, что там в этот раз не хватает, к сожалению, это ветра. Ну, это так бывает. Все-таки ветер штука, которую невозможно заказать или там вот, быть уверенным, что она будет обязательно именно в эти дни. Как бы главная цель этого фестиваля была как раз-таки в том, чтобы популяризировать воздушные змеи, чтобы люди видели, какие они красивые, какие они разнообразные бывают, и, в общем, тоже запускали воздушных змей, потому что это, ну, приятное времяпровождение. Воздушные змеи очень похожи на парусный спорт. Тоже ловишь ветер, тоже ловишь галсы. Ты пытаешься не только поймать ветер, но и предугадать, когда он закончится, чтобы вовремя вытянуть змея, чтобы он не упал на кого-то. В общем, конечно, ощущения просто великолепные. Это очень, очень здорово. Высоту давай. Нет, не учились. Мы пробовали, в детстве, естественно, пробовали когда-то. Ну, наверное, это все на интуиции. Чувствуешь, когда натяжение, это изнутри идет. Наверное, то же, что испытывает моряк, когда ловит ветер в парус.